Всем привет! Сегодня хочу записать видосик по поводу применения очередной жижи в мотор G4KD форум. Насоветовали попробовать залить. Лью всякую парашу в мотор, знаю, потому что через месяц я гоню тачку на ремонт. Записался в K-Power. Сейчас просто хочу попробовать, работают ли эти все жижи и устранятся ли все стуки посторонние и так далее. Смотрим тогда, значит. Пробег у нас 95 450. Сейчас заведу машину, послушаем, как это говнище работает. Машина, как видите, прогрета. Пробуем. Если прислушаться, то уже из салона слышен характерный стучок. Не знаю, передаст ли это камера. Что, пойдем на улицу? Извиняюсь за срач, не мой специально перед ремонтом. Данный мотор работает уже после присадки хадовской. Звук так не особо слышен. Ну что, все, наливаем, пробуем.